людей, молодых, которые готовы за свои собственные средства оказывать помощь много предпринимателей, много бизнесменов. На самом деле некоторые просто не знают, кому конкретно предоставить помощь, чтобы она дошла точечно, чтобы действительно ее получили. Мы предлагаем такой канал, поэтому мы комуделируем и бизнес, и инициативных граждан. И после того, как мы саккумулировались, точно за свои средства, мы это раз, распределяем между подразделениями. И в данный момент, чем нова эта инициатива, мы решили помогать э, не военным подразделениям, а э, семьям тех, кого только мобилизировали. На самом деле это очень важно, потому что мобилизация на в данный момент имеет очень важное значение. Я бы сказал, это вопрос национальной безопасности. Уберегая, молимся за вас все разом. С Богом. Слава Украине!